Nirvishesha Shunyavadi Paschatya Deshatarine Vanchakaupatarabhyascha Kripa Sindhu Vaihevacha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavibhyo Namo Namaha Jaya Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shri Vasadi Gaur Bhaktavinda Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. So we're speaking from the Nectar of Devotion. We're on chapter number 4, where Rupa Goswami is giving evidence from the scriptures about how devotional service surpasses liberation. Итак, мы читаем «Нектар преданности», главу 4, где Рупа Госвами приводит цитаты священных писаний о превосходстве преданного служения над любыми формами освобождения. So you can begin, Татьяна. В Харишрише Панчарата есть такие строки. «О мой Господь, о Верховная Личность Бога, я не хочу никаких наград за свою набожность. Не надо мне ни экономического благополучия, ни чувственного наслаждения, ни освобождения. Я молю Тебя только о том, чтобы вечно служить у Твоих лотосных стоп. Смилуйся надо мной и даруй мне это благословение». So this verse from the Hayashirsha Pancharatra. The devotee is praying to the Lord that he doesn't want any of the usual goals of material life. И это цитата из Хайшиша Панчаратры, где преданный молится Господу о том, что он не хочет никаких достижений тех целей, которые достигают в обычной материальной жизни. We know generally the tendency in ordinary life, if people are religious at all, then they're religious for a material purpose. They want to get some material position, they want wealth, they want some kind of benediction from God. They're not being religious just because they want to love God, but they have a motive, they want to get something, they're doing business. И мы знаем, что в материальном мире люди либо полностью нерелигиозны, либо религиозны с каким-то мотивом, с какой-то целью, ради получения какой-то выгоды, благополучия, ради какой-то наживы, экономического процветания. So this is described in the Srimad Bhagavatam. This is described as Kaitava Dharma or cheating religion. A religion which is just simply materially motivated. Это в Шримад Бхагаватам описывается Кайтава Дарма как религия обманщиков, религия, которая имеет под собой материальную заинтересованность. But here the devotee says, I don't want anything, I don't want any benediction, I don't want economic development, I don't want sense gratification, and I don't even want liberation. И здесь преданный говорит, я не хочу никаких благословений, ни экономического благополучия, ни чувственного наслаждения, ни даже освобождения. People may become frustrated about their material life, and they give up all kinds of material desires. They don't want money, they don't want opulence, they don't have any desire for sense gratification. They've already tried everything, and they're completely disappointed about the material world. И люди уже полностью разочаровались в материальном мире. Им не нужны никакие деньги, никакие богатства, ни чувственные наслаждения. Они все это уже попробовали и пришли к разочарованию. So usually people like that, they'll think about liberation. They think, I couldn't enjoy the material world
maybe I can become one with God and I'll enjoy outside this material world or beyond the material world. И обычно такие люди, они стремятся, понимая, что они не получат наслаждения в материальном мире, и тогда они стремятся к единению со Всевышним, думая о том, что они получат счастье, которое находится над тем, что находится в этом материальном мире. So a person who thinks like this, we may describe him as being a gyani or some kind of mental speculator or philosopher, and they may think about liberation. But here the devotee said, I don't want liberation. И когда человек размышляет таким образом, мы можем назвать его гьяни или умственным каким-то спекулянтом, либо философом, но преданный думает, что ему не нужно освобождение. So he doesn't want anything material, but he says, I want to be an eternal servant at your lotus feet. Он говорит, что мне не нужно освобождение, но я хочу быть вечным слугой у твоих лотосных стоп. And he said, just kindly give me this benediction. I don't want anything else. I just want to be the servant at your lotus feet. И пожалуйста, милостливо дай мне это благословение. Мне ничего не нужно, кроме того, как быть слугой твоих лотосных стоп. That is the most glorious position one could have. To be a servant at the lotus feet of the Lord. Это наиболее прославляемое положение человека, который хочет быть у лотосных стоп Господа. If one can achieve that position, then there's nothing more to be desired. И если человек достигнет этого положения, то уже желать больше нечего. Go ahead. В той же Хайширша Панчарата описывается, как Нрисимхадева хотел вознаградить Прахладу Махараджа, но тот не принял от него никаких материальных даров и попросил у Господа только благословения всегда оставаться его преданным. Прахлада Махараджа сослался на Ханумана, вечного слугу Господа Рамачандры, который, подавая пример всем преданным, никогда не просил у Господа материальных благ. Он всегда был занят только служением ему. Таково было великое бескорыстие Ханумана, за которое его по сей день почитают все преданные. Прахлада Махараджа тоже выразил ему свое почтение. Хануману принадлежит и другое знаменитое высказывание. «О Господь, если будет на то твоя воля, ты можешь дать мне освобождение от материального существования или возможность слиться с твоим бытием, но мне этого не нужно. Даже после освобождения я не хочу ничего, что помешало бы мне по-прежнему служить тебе, как своему господину». So Hanuman is the great monkey devotee who is always engaged in the service of Lord Ramachandra. И Хануман был великой обезьяной, преданным, который всегда был вовлечен в служение Господу Рамачандре. We see in the Bhagavad Gita, Arjuna's chariot is described to be decorated with a flag, and on the flag of Arjuna's chariot is Hanuman. И в Бхагавад-гите мы можем прочитать, что колесница Арджуны была украшена флагом, а на флаге было изображение Ханумана. So here we see that Prahlad Maharaj is also offering his respectful obeisances to Hanuman. И здесь мы читаем о том, что Прахлада Махараджа также приносит свои почтительные поклоны Хануману. Because Hanuman is given such a nice standard of pure devotional service. Поскольку Хануман дал такой чистый стандарт, замечательный стандарт чистого преданного служения. So Lord Nrisimhadev was trying to give Prahlad a benediction, but Prahlad didn't want to take anything from Lord Nrisimhadev. Господь Нрисимхадев хотел дать Прахладе Махараджу благословение, но Прахлада не хотел брать никаких благословений от него. Prahlad said, I just want to remain your servant. I want to be your devotee. I'm satisfied. That's all I want. И он сказал, я хочу лишь оставаться твоим слугой, и этого мне достаточно, я удовлетворен. And then Prahlad Maharaj
referred to the example of Hanuman, how Hanuman never asked anything from Lord Ramachandra. И Прохлада Махарадж привел пример Ханумана, который никогда ничего не просил у Господа Рамачандры. So Hanuman is famous as a great devotee. He's worshipped by all the devotees and respected for his wonderful service attitude. И Хануман приводится как пример того, кто почитается всеми преданными за свое замечательное желание служить. Although Prahlad Maharaj himself is such a great devotee, he's offering his respects to Hanuman. И хотя Прохлада Махарадж сам был очень замечательным преданным, тем не менее он выражает свое почтение Хануману. And there's a famous verse which the devotees of Hanuman, they will all know this verse, where Hanuman says he doesn't want anything. И есть известный стих Ханумана, где он говорит, что он не хочет ничего. But Hanuman says to Lord Ramachandra, he said, if you want, you can give me salvation, you can deliver me from the material world. Но тут же Хануман говорит, что Господь, если ты хочешь, ты, конечно, можешь дать мне освобождение от этого материального мира и забрать меня из этого материального мира. Or you may desire that I should merge into your existence. I should enter in, become one and merge into your existence. You say, I don't want that, but if you want me to do it, I'll do it. И ты можешь даже дать мне освобождение и дать возможность слиться со своим, с твоим бытием, но ты можешь сделать это, если этого хочешь ты, но мне это не нужно. But he said, I don't want anything to change in our relationship. I want that you should always be the master and I should always be your servant. Я не хочу ничего менять в наших отношениях. Я хочу, чтобы ты всегда был моим господином, а я всегда оставался твоим слугой. Therefore, we see Hanuman's always kneeling there at the feet of Lord Ramachandra. И мы всегда видим, как Хануман находится у лотосных стоп Господа Рамачандры. And his arms are, his two palms are folded, his two palms are together, and they're, he's praying to Lord Ramachandra, please engage me in your service. Его ладони сложены вместе, и он молит Господа Рамачандру, пожалуйста, займи меня в служении тебе. And Hanuman has such a nice service attitude, that even though he does so much service, he never gets tired. И у Ханумана такое замечательное настроение служения, что несмотря на то, что у него так много служения, он никогда не устает. He has tremendous energy that whenever there's anything at all to be done for the service of Lord Ramachandra, then Hanuman immediately is very enthusiastic and very eager to perform it. И какое бы служение ни возникало для Господа Рамачандры, Хануман всегда с великим энтузиазмом и рвением стремился выполнять его. Go ahead. В аналогичном отрывке из Нарада Панчаратры говорится: Господи, я не хочу ничего из того, что могут дать выполнение религиозных обрядов, экономическое благополучие, чувственные наслаждения или освобождение. Я молю Тебя об одном, чтобы Ты милостливо оставил меня под сенью своих лотосных стоп. Я не хочу ни одной из форм освобождения. Ни салоки жить на Твоей планете, ни сарупии обладать телом, подобным Твоему. И молю только даровать мне возможность всегда заниматься любовным служением Тебе. So, this is similar to the prayer we had this morning. The devotee is praying that I don't want to just simply do some ritualistic religious performance for you. Этот отрывок похож на тот, что мы уже прочитали. Здесь преданный говорит о том, что я не хочу совершать никаких религиозных обрядов по тебе. Right. When people are a little religious,
material piety, they want to get some benediction, they will do some rituals to get the results. И когда люди немного религиозные и хотят какого-то материального каких-то благ, они материально благочестивы, и они тогда совершают эти ритуалы, чтобы получить эти блага. This is all part of the path of Karmakanda. The Karmakanda describes the four goals of material life. И все это часть пути Кармаканды, которая описывает четыре цели человеческой жизни. Beginning with these rituals, religious, some religious performance, and the purpose is to get economic development, and with economic development, sense gratification, and then afterwards, liberation. И, то есть, начинается с того, что человек проводит ритуалы ради какого-то экономического развития, благодаря которому он получает чувственные наслаждения и в конце концов обретает освобождение. But here the devotee said, I don't even want any kind of liberation. I don't even want the liberation where I come and live on your planet with you. Но здесь преданный говорит, я не хочу никакого рода освобождения. Я даже не хочу освобождения, которое приводит к тому, что личность живет на одной планете с тобой. And I don't want the sarupya mukti either, to have the same bodily features as you. Я даже не хочу сарупья мукти, обладание телом подобным твоему. We see sometimes devotees, some demons, even they're given this kind of liberation. There was an example. One demon, Pondraka, he got sarupya. И иногда преданные, даже демоны, получают такого рода освобождение. И пример тому один демон, Пондрака, он получил освобождение сарупья. Pondraka had come before Lord Krishna dressed like he was Lord Vishnu. He'd even arranged to add on two arms onto his body so it appeared like he had four arms. Because he knew that Lord Vishnu has four arms, so he made himself into the form of Vishnu. He stuck on two arms. И Пондрака появился перед Кришной в форме Вишну, прикрепив себе еще две руки. Таким образом, он явил свою четырехрукую форму. So he was very insulting. He'd come to Dwarka and he'd attack Lord Krishna, and Lord Krishna killed him. And when Lord Krishna killed him, he was given sarupya mukti. И Пондрака вел себя очень оскорбительно. Он пришел в Двараку и напал на Кришну. В конце концов, Кришна убил его, и Пондрака получил сарупья мукти. Yeah, Lord Krishna thought he likes to have my form because he came before Lord Krishna with four arms. So he thought he likes to have a four-arm form. Let him go to Vaikuntha. And have that kind of liberation where he gets a body like Lord Vishnu. И Господь Кришна подумал, ну, коли он уж пришел, явился передо мной в этой четырехрукой форме, как Господь Вишну, тогда пускай он отправится на планету Вайкунтхи, где получит такого рода освобождение. So although he was a demon, Krishna was very merciful to him, and he gave him that kind of liberation, that he could go to Vaikuntha and have the form of a devotee. И хотя он был демоном, тем не менее Господь Кришна дал ему такую форму освобождения, позволив ему отправиться на Вайкунтху и обрести там форму Господа Вишну. So in Vaikuntha, all the residents of Vaikuntha have four-arm forms. Все жители Вайкунтхи имеют четырехрукую форму. So how do we recognize who is the Supreme Lord? И как же мы тогда поймем, кто из них Верховный Господь? But there are two special features which distinguish the Lord of Vaikuntha from all the other devotees. Но есть две отличительные особенности, которые различают Господа от других жителей Вайкунтхи. These two special features, one is there's a special hair on the chest of the Lord, which is called the Shrivatsa.
эти отличительные признаки — это завиток волос на груди Господа, который называется Шиватса. And there's a special necklace with a special stone in that necklace, which the Lord of Vaikuntha wears, which is called the Kastuba. И также на его груди покоится прекрасное ожерелье с камнем Каустубха. So these two items, they distinguish the Supreme Lord from all the other devotees. И эти две вещи отличают Господа от всех других преданных. But this devotee's prayer, he says, I don't want that kind of liberation. I just simply want just to be engaged to have some service as your devotee. Но преданный молится, я не хочу такого рода освобождения, я хочу лишь по возможности заниматься служением тебе. Go ahead. В шестой песне Шримад Бхагаватам 14.5 Махараджа Парикшит спрашивает Шукадев Госвами: «О Брахман, я понимаю, что демон Вритрасура был великим грешником, его ум целиком находился под влиянием гун, страсти и невежества. Как же он сумел достичь такого совершенства в служении Нараяне? Я слышал, что даже великие личности, прошедшие через суровые аскезы и достигшие освобождения в полном знании, чтобы стать преданными Господа, должны приложить огромные усилия. Понятно, что такие души встречаются очень редко, поэтому я поражен, что Вритрасура стал таким преданным». Okay, so we're going now to Srimad Bhagavatam, 6th canto, and this is in relation to the killing of Vritrasura, who was killed by Indra. И так здесь приводится пример шестой песни Шримад Бхагаватам, где говорится, как Вритрасура был убит Индрой. So Vritrasura was a very powerful demon. He had a huge form, but actually he was a great devotee. И Вритрасура был ужасным демоном, он был огромных размеров, но на самом деле он был преданным. In his previous life, he had been a great king called Maharaj Chitraketu. В своей предыдущей жизни он был великим царем Махараджа Читракету. So described in the Srimad Bhagavatam how Maharaj Chitraketu had, first of all, he wanted a child. He had, and in order to get a child, his first wife was not able to conceive a child, so he married again. But then the second wife also couldn't conceive. And in this way he married many, many wives. He had many wives, but no child. So it was very bad, very unpleasant, because as a king likes to have a child. И Махараджа Читракету хотел иметь ребенка, и поскольку у него не получилось родить ребенка с первой женой, то он женился на второй. Со второй у него тоже не получилось сделать это, и он женился на третьей. С третьей тоже не получилось, и таким образом он женился снова и снова, и у него было очень много жен, но ребенка так и не было. И было, это было очень нерадостно, неблагоприятно, что у царя нет ребенка. We see the same situation today. Many, many couples, they're married, but they have no child. So they'll spend a lot of money and they go to different, they have these, nowadays they have things like test tube children and implantation, you know, different ways of helping couples to get a child. И вот в наши дни мы видим, что многие пары, у которых нет детей, они пытаются завести ребенка, прибегая к различным средствам, таким как искусственное оплодотворение и так далее. So in Srimad Bhagavatam describes Maharaj Chitraketu, he approached two great sages. He was visited by Narada Muni, Angira Muni, and he asked them to help him to get a child. И в Шримад Бхагаватам описывается, как Махараджа Читракету обратился к великим мудрецам Ангире Муни и Нараде Муни и попросил бы их помочь ему. So they agreed, they gave some special preparation,
And they told Maharaj Chidraketu that this child will bring you great pleasure and he will bring you also great sorrow. И они сделали необходимые приготовления и затем сказали Махараджу Читракету: этот ребенок принесет тебе великую радость, но также и великую печаль. So Maharaj Chitraketu took that substance and gave it to his queen, the first queen, and she became pregnant and conceived the child. So Maharaj Chitraketu was very happy. И Махарадж Читракету дал то, что ему передали Нарада и Ангира, мудрецы Нарада и Ангира, и дал это все своей первой жене, и таким образом она забеременела. So, problem was, there were many other queens, because he'd married many queens. So the other queens were not happy, because the first queen had conceived a child, but they had no child. So they were jealous. Но проблема была в том, что из-за того, что Махарадж был женат на еще многих женщинах, все остальные жены, они завидовали первой жене, что она имеет возможность, что у нее есть возможность иметь ребенка, а у них нет. So in their jealousy, they decided they would give poison to the baby. И в своей зависти они решили дать ребенку яд. So in this way the child died, and when the child died, then Maharaj Chitraketu was broken hearted, he was completely devastated. И когда ребенка отравили, таким образом он умер, и сердце Махараджа Читракету было разбито. So while he was lamenting the loss of his child, at that time Narada Muni came again to him and he gave him instruction about the nature of the material world and encouraged him to take up the spiritual path. И в то время, когда Махарадж Читракету скорбел об утрате своего сына, в его дворце снова появился Нарада Муни и дал ему наставление о природе материального мира и о том, чтобы он встал на духовный путь. So Maharaj Chitraketu renounced everything and became a great devotee of Lord Sankarshan. И Махарадж Читракету отрекся от всего и стал великим преданным Господа Санкаршана. And one day he was traveling, He developed some yoga powers and he could travel and he visited the abode of Lord Shiva, he visited Kailash. И однажды он путешествовал, он развил в себе йогические способности, он путешествовал и добрался до прибежища Господа Шивы, до Кайлаша. And when he came to Kailash, he saw Lord Shiva sitting there. And he was sitting with Parvati on his lap, and he was embracing Parvati. And in front of Lord Shiva and Parvati, there were many great sages. И добравшись, придя на Кайлаш, он увидел, что Господь Шива обнимает свою жену, которая сидит у него на колени, и все это происходит перед собранием великих мудрецов. So Lord Maharaj Chitraketu, he mildly laughed, thinking that Lord Shiva is a great sage, but he's sitting there embracing his wife in front of all these sages. It just seems unusual, because usually a man will embrace his wife in privacy. И Махарадж Читракету подумал, как-то очень странно, что Господь Шива такой великий аскет, и он сидит перед собранием мудрецов, обнимая свою жену. Обычно муж обнимает свою жену где-то в личном пространстве. And he thought Lord Shiva is supposed to be so renounced, but there he is sitting embracing his wife. And he thought very unusual, and he this way he laughed about the situation. И он подумал, что это очень необычный человек. Господь Шива очень
отречённый, и тут он сидит и обнимая свою жену, и он был удивлён. And the Parvati seeing this, she cursed him, that she thought that this man doesn't know how to behave properly, let him become a demon. И Парвати, увидев, заметив такое настроение Махараджи Читракету, она прокляла его, чтобы он стал демоном. So when Chitraketu was cursed in this way, he fell at Parvati's feet and he said, "Thank you, mother." И когда Махараджи Читракету понял, что его прокляли, он пал к стопам Парвати и сказал: "Спасибо тебе, мать." He didn't complain. He didn't object. He accepted the curse. Он не возмущался, он не жаловался, он просто принял это проклятие. So Mother Parvati was very surprised when he did like that, but Lord Shiva was not surprised. И мать Парвати, она была очень удивлена такому поведению, но Господь Шива не удивился. Lord Shiva told his wife, "This is the greatness of the devotees of Lord Narayan." Он сказал, "Это величие преданных Господа Нараяна." Actually, Chitraketu had not committed a very serious offense. It was a mild, you know, when he laughed about Lord Shiva, when he remarked like that, it was not a very serious offense. But Parvati took it seriously because she's very attached to her husband. И то, что сделал Махарадж Читракету, он лишь слегка улыбнулся тем мыслям, которые были его в голове по отношению к Господу Шиве, и это на самом деле не было очень серьезным оскорблением, но Парвати приняла это очень серьезно, поскольку она очень была привязана к своему мужу. So she put that curse on him, but Chitraketu wasn't disturbed at all. And Lord Shiva said, "This is it. The devotees of Lord Narayan are like that. They don't see any difference between heaven and hell and liberation." И таким образом она прокляла его, но Махарадж Читракету не был этим никаким образом обеспокоен. И Господь Шива сказал, что таковы преданные Господа Нараяна. Они не видят разницы между раем, адом и освобождением. So the result was Chitraketu became this demon, Vritasura. И результатом этого проклятия было то, что Читракету стал демоном Вритасурой. And the word Vrita means something which covers everything. He was so huge and gigantic that he had this huge and a very horrible, frightening form. И слово Вритра обозначает тот, кто покрывает все. У этого демона была очень огромное тело, огромная форма, и он затмевал все, что находилось рядом. And so he took birth as a demon, and he led all the other demons in battle against the demigods. И он родился среди демонов и был предводителем демонов в войне против полубогов. There's always this kind of conflict between the demigods and the demons. Между полубогами и демонами всегда существует этот конфликт. The demigods are obedient servants of the Lord, and the demons are always against the instructions of the Lord. И полубоги всегда послушные слуги Господа, а демоны всегда пренебрегают его наставлениями. So Vritasura was so huge and horrible and powerful that when the demigods saw him, they were just terrified and they would run away from the battlefield in fear of their lives. И Вритасура был настолько огромен, настолько ужасен и настолько могущественным, что как только полубоги увидели его на поле битвы, они тут же в страхе разбежались. So Vritasura, in the form of the demon, he would mock them, that why are you running from the battle? It's glorious to die on the battlefield. И Вритасура в форме демона, он призывал их, почему вы бежите с поля боя?
Это очень, очень славно быть убитым на поле битвы. So Indra was so bewildered when he saw the form of Vritasura, he didn't know how he could ever defeat it. И Индра был очень озадачен, увидев эту огромную форму Вритасуры, и он не знал, как победить его. So he prayed to the Supreme Lord to come and help him. И поэтому он стал молиться Верховному Господу, чтобы он пришел и помог ему. And he told the Lord about this demon, and he thought that the Supreme Lord would kill the demon for him, because, you know, the Lord comes, his mission in the world is to kill the demon. И он молился Господу, думая о том, что Господь всегда приходит в этот мир, чтобы убивать демонов, в этом его миссия. But when Lord Vishnu came before Indra, he told Indra, he said, no, I'm not going to kill him. You kill him yourself. И когда Господь Вишну появился перед Индрой, то он сказал, нет, я не буду убивать его, вы убьете его сами. So he gave some advice to Indra about how he could get a weapon which would kill the demon. И он дал Индре совет относительно того, как он может получить оружие, которым сможет убить этого демона. Lord Vishnu told Indra that there's a great yogi named Dadichi, and he lives just near Naimisharanya. He has his ashram, and his body is very rich in austerity. И он ему рассказал о великом йоги, которого звали Дадхиичи, который жил неподалеку от леса неподалеку в лесу Наймишаряни, и его тело было очень сильно от тех аскез, которые он совершал. And Lord Vishnu told Indra, you should go to this yogi and request him to give his body, because from his bones you can make a weapon which will be a powerful thunderbolt, and it can kill this demon Vritasura. И Господь Вишну сказал Индре, ты должен пойти к этому йоге и попросить у него его тело, поскольку из костей его тела можно сделать оружие, которое будет настолько могущественно, что будет способно убить этого демона. So Indra went to Dadichi, he found Dadichi, and he asked Dadichi, could you please give me the bones from your body? И Индра отправился до Дадхичи и нашел его и попросил, можешь ли ты дать мне кости твоего тела? In other words, he was asking Дадхичи, can you please die, give up your body, and then I can get the bones from your body? Другими словами, он просто попросил Дадхичи, а не мог бы ты умереть, и тогда я возьму кости из твоего тела? So Dadichi was a very, very elevated yogi, and when Indra asked him, he said, oh, don't you know the body is the thing we're most attached to? И Дадхичи был очень-очень возвышенным йоги, и когда Индра попросил его об этом, он сказал, о, разве ты не знаешь, что тело — это то, к чему мы очень сильно привязаны? Dadichi was willing to give up his body because he'd been requested by a great personality, Indra, the king of heaven, so he was willing to give up his body. But he wanted to hear some philosophy from Indra. Он хотел оставить свое тело, поскольку эта просьба поступила вот от такой возвышенной личности, но тем не менее он хотел услышать немного философии по этому поводу. So that's why he told Indra, you know, oh, the body is the thing we're most attached to. И поэтому он спросил Индру, разве ты не знаешь, что тело — это то, к чему мы больше всего привязаны? So Indra told Dadichi, he said to him, he said, yes, he said, you know, it's not easy to ask people to give charity. He said, you should understand also, it's difficult to come and ask people for charity.
Индра ответил: ну разве ты не знаешь, что просить у людей какую-то милостыню, это тоже очень сложно. Sometimes we see like that, we see devotees, if they go to distribute books, they feel shy, they feel uncomfortable asking people to give money. They don't like to ask people to give something. И мы, например, можем видеть, когда преданные распространяют книги, то они стесняются, они чувствуют себя некомфортно, они очень неудобно просить у людей деньги за это. And then Indra said, it's difficult to ask, and I know it's also difficult for some people to give charity. Индра сказал, очень сложно просить милостыню, но я знаю, что некоторым людям очень сложно и давать пожертвования. We know some people may have very difficult financial conditions, their economic condition is not very good. And it's very difficult to give for them to give charity, that they're struggling just to maintain their own life. У некоторых людей есть какие-то финансовые проблемы, и поэтому очень сложно давать пожертвования, поскольку они и так прилагают очень много усилий и борются за поддержание своей собственной жизни. If somebody comes to them and asks for charity, they don't like to refuse, but it's very hard for them to give. И если кто-то приходит к ним и просит их о пожертвовании, им очень сложно отказать, но и таким образом им сложно что-то дать. So anyway, hearing this from Indra, Dadichi said, oh, very good. So he gave up his body, and Indra took the bones of Dadichi, and he made his weapon. И когда Дадхичи услышал слова Индры, он сказал, ну, очень хорошо, и он оставил свое тело. И Индра взял кости его тела и сделал из них оружие. And with his very powerful weapon, he went and he fought Vritasura. И с этим могущественным оружием он вышел к Вритасуре и победил его, и сразился с ним. So described here, said Vritasura was a great sinful person, but although his activities were sinful because he was in a demon body, he was actually a devotee. И таким образом здесь описывается, что Вритасура был очень грешной личностью, поскольку он родился в теле демона, и у него были соответствующие поступки, но тем не менее, в то же время он был великим преданным. Parvati had cursed him to become a demon, but you never lose your devotion. И Парвати прокляла его, чтобы он стал демоном, но тем не менее он никогда не терял своей преданности. Devotional service is never lost. Whatever service you've done in past lives, it's eternal benefit. Преданное служение никогда не теряется, и каким бы преданным служением вы не занимались в своих прошлых жизнях, это вечное, вечное благо. So even though Vritasura had this body, terrible body of a huge, powerful, horrible demon, he never lost his devotion for the Supreme Lord. И хотя Вритасура имел это тело огромного, ужасного, очень могущественного демона, он никогда не терял своей преданности Верховному Господу. But he's in the body of a demon, so his duty is to fight against the demigods. So he's fighting Indra. Но поскольку он был в теле демона, таким образом его обязанностью было сражаться с полубогами, и поэтому он сражался с Индрой. But at the same time, he is a devotee of Lord Narayan. And he's just hoping that he can give up his demon body and take shelter at the feet of Lord Narayan. Но в то же самое время он был великим преданным Господа Нараян, который просто помог ему избавиться от этого тела и принять прибежище у лотосных стоп Господа Нараяна. So here you have Maharaj Parikshit inquiring that he's surprised to hear about this, that how this demon could become such a great devotee.
Здесь мы видим, как Махарадж Парикшит вопрошает, удивленно, как же такой демон стал великим преданным. Because Maharaj Parikshit knows that usually people have to do great austerities and they have to cultivate a lot of knowledge in order to become so much devotee. Потому что Махарадж Парикшит знал, что для того, чтобы развить такую большую преданность, великую преданность, нужно совершать много аскез и обрести много знаний. And these kind of people are not very common in the material world. И такого рода люди, они не так часто встречаются в материальном мире. As Krishna says in the Bhagavad Gita, Samahatma Sadur Labaha. Great souls are very rare. Как Кришна говорит в Бхагавад-гите, великие души встречаются очень редко. But here you have this demon, Vritasura. He's such a demon, he's so horrible, so powerful, but he's so much devoted. И здесь мы видим вот этого демона, который был настолько огромен, настолько ужасен, настолько могущественным, но при этом был он так сильно предан. So Maharaj Parikshit is asking Sukadeva Goswami to explain this. И поэтому Махарадж Парикшит просит Шукадеву Госвами объяснить это. That how is it possible one could be such a in such a demonic body? But such a great devotee. Как это возможно, чтобы тот, кто имеет демоническое тело, был великим преданным? Of course, it's possible. It's certainly possible. It may not be. It's not very common. But here we have this very nice example from Srimad Bhagavatam. Конечно, такое возможно, естественно, это не является обычным явлением, но тем не менее это случается, и этот пример приводится Шримад Бхагаватам. Go ahead. В определенном стихе следует обратить внимание на то, что освобожденных людей, слившихся с бытием безличного брахмана, много. Преданного же Верховной Личности Бога Нараяны можно встретить очень и очень редко. Из миллионов людей, достигших освобождения, только одному может выпасть удача стать преданным. So, there may be many liberated persons. To get liberation, that's not very common. But even if there are many liberated persons, получить освобождение – это не нечто обыденное, не нечто часто встречающееся, но тем не менее из among liberated persons, what? Among liberated persons, a devotee of Lord Narayan is very rare. Но среди множества получивших освобождение преданного Господа Нараяны можно встретить очень редко. To come to the platform of the impersonal Brahman, that is difficult, but it's even more difficult to become a devotee of Lord Narayana. Очень трудно сойти на уровень имперсонального безличного Брахмана, но еще сложнее прийти на уровень преданного Господа. So, Srimad Bhagavatam describes there may be millions of liberated persons, but only one may be a devotee of Lord Narayan. И Шримад Бхагаватам описывает, что может быть миллионы освобожденных личностей, но лишь один из них может стать преданным Господу Нараяне. We see people are generally attracted to impersonalism. They like the idea of becoming one with God. Люди обычно очень привлекает идея имперсонализма, им интересно стать единым с Господом. They don't like to be the servant. They want to be the master. Они не хотят быть слугой. Люди не хотят быть слугами. Они хотят быть господином. We were quoting Hanuman, how Hanuman he just wants to be the servant, but that's very rare. People think like that.
И мы приводили выше тебя слова Ханумана, в которых он говорил, что он хочет быть слугой, но это желание возникает у людей очень редко. People in material world, they're all thinking how to become the master, how to be the controller. И люди в материальном мире чаще думают, как стать господином, как быть контролирующим. It's very rare somebody wants to be the servant. И очень редко кто-то хочет стать слугой. So this demon Vritasura, he's actually described to be like the hero of the Srimad Bhagavatam. И этот демон Вритасура больше описывается как герой Шримад Бхагаватам. He sets up such a wonderful example of a devotee. Он является собой очень удивительный пример преданного. Although he's on the side of the demons and he's fighting the demigods, but he keeps his devotion to Lord Narayan. И несмотря на то, что он сражался на стороне демонов против полубогов, тем не менее он обладал великой преданностью по отношению к Господу Нарайне. And he was fighting the demigods, and he had this weapon. Indra used his weapon to cut the demon. И он сражался с полубогами, и Индра своим оружием убил демона. At one point, he cut off the demon's arms. Он изрезал его на куски, и сначала он отрезал его руки. So the demon's very powerful and huge, so he swallowed Indra. И демон был swallowed, defeat, you mean? He just, because he had such a huge form, he just opened his mouth and gobbled up. И когда Индра отрубил ему руки, он был настолько огромен и могущественен, он просто проглотил Индру. So Indra had his weapon. So he cut his way out of the intestines of the demon. И поскольку у Индры было оружие, он просто прорубил себе путь наружу изнутри демона. And then he cut off the head of Vritrasura, but it took 1 year to cut off the head. И затем он отрезал голову Вритрасуру, но это заняло у него 1 год. So Vritrasura, he doesn't mind being killed in the battle. He's happy because he knows when he gives up his demon body, he is going to go back to Godhead. Но Вритрасуру не волновало то, что его убьют на поле битвы, он был счастлив, поскольку он знал, что когда он будет убит, он снова вернется к Господу. So sometimes it's arranged that a devotee will be put into these difficult situations just to finish off their bad karma. And when the bad karma is all finished off, then they can go back to Godhead. И иногда преданный помещается в такую ситуацию, чтобы вся его плохая карма закончилась, и после того, как это произойдет, он сможет вернуться обратно к Богу. So devotee accepts whatever difficult situations he's placed in as a special mercy of the Supreme Lord. И поэтому преданный принимает все сложности как особую милость Господа. Tatenu kampam sushamikshamana bunjana evatma kritam pivakam. The famous verse in Srimad Bhagavatam says a devotee tolerates all difficulties, accepting them to be reactions due to his past karma, but goes on doing devotional service. Then he's qualified to become my unalloyed devotee. И это знаменитый стих из Шримад Бхагаватам, который говорит о том, что преданный терпит все трудности, которые приходят к нему как последствия его плохой кармы из прошлых жизней, и тем не менее он he continued to be my unalloyed devotee. Но тем не менее он продолжает заниматься преданным служением и остается любимым преданным Господа. Because he does not give up his devotional service. He continues his devotional service.
поскольку он не перестает заниматься преданным служением, а продолжает. So Vritasura was in that most undesirable situation, in that most unfortunate body, but he didn't give up devotional service. И несмотря на то, что Вритрасура оказался в таком теле, которое можно было желать меньше всего, оказался в таких трудных условиях, тем не менее он не бросил своего преданного служения. So this is very important to remember, how being a devotee doesn't mean that we won't suffer. There may be many difficulties. We may be put into a lot of troublesome situations. И если мы стали преданными, это еще не значит, что у нас не будет каких-то сложностей на нашем пути. То есть мы можем быть помещены в различные сложные ситуации, испытывать какие-то страдания и трудности. But we should think that these situations are all for our purification. Но мы должны думать, что все эти ситуации созданы для нашего очищения. We have to finish off this karma. Get rid of all this karma, and then we can go back to Godhead. Мы должны покончить со всей этой кармой, и затем мы сможем вернуться к Господу. Okay, we will stop here. Итак, сегодня мы здесь остановимся. Are there any questions? Yes, there are questions from chat. Прочитание Матаджи, вы сами, да, прочитаете вопрос? Да, спасибо. Хари Кришна, Гуру Махарадж. Примите мои смиренные поклоны. Хотела спросить. Вы говорили, кажется, на позапрошлой лекции, не помню точно, что нехорошо, когда преданные расходятся во взглядах. Но если в кругу преданных на лекциях проскальзывают искажения философии, есть примесь кармаганды и психологии, это не критика. Просто как самой устоять при таком, не зачароваться, не пасть духом? Хари Кришна, спасибо. Hare Krishna, all glories to Shri Prabhupada. Please accept my humble obeisances, Guru Maharaj. Some classes ago, I don't remember exactly, you said that it's not very good when devotees disagree to each other. But if there are distortions of philosophy in the so-called devotees in lectures, is there any points of karma kanda and psychology? It's not I'm not criticizing, but how I can resist myself, not to be disappointed, not to lose heart. Thank you. Well, we have to present everything according to scriptures, and you have to have scriptural evidence to support your thinking, and to if somebody's presenting something which is not according to the scriptures, then you can point it out. Мы просто должны опираться в своих действиях и мыслях на слова священных писаниях, просто отмечать это в соответствии с тем, что написано в священных писаниях. As devotees, we have to be tolerant. We have to understand not everybody who is in Krishna consciousness is a pure devotee. Как преданные, мы должны проявлять смирение. Мы должны понимать, что все, кто находится, не все, кто находится в нашем движении, являются чистыми преданными. So some people totally deviant, totally off track, teaching things which are not authorized. Иногда преданные учат вещам, которые не слишком, which are they not authorized? Yeah. Учат тем вещам, на которых у них не было дозволения учить. So we have to try to bring it up from time to time, but at the appropriate time when someone else is talking, then they can point out the deviation and point out the incorrect philosophy. И
Иногда Гуру Махарадж будет репетировать once again, please. We have to find the appropriate time and situation where you can present what is the correct philosophy. Вы должны найти правильную ситуацию, правильное время, чтобы показать, какая же философия действительно правильная. You may want to wait until another senior devotee comes to visit your center, or you may have a senior devotee there within the community, and you can request them to explain the deviation. И, допустим, вы можете подождать, когда приедет какой-то старший преданный, да, в вашу ядру, либо если у вас в вашей ядре есть уже старший преданный, то вы можете попросить его, чтобы он поправил, объяснил все эти какие-то неточности. We don't want to criticize the person, rather we want to criticize his philosophy. Мы не хотим критиковать ни человека, ни ту философию, которую он дает. If you simply criticize a person, then it's not good. Если вы просто критикуете человека, это не очень хорошо. Look, somebody has come to Krishna consciousness. We have to gradually try to train them and let them understand what is the correct philosophy of Krishna consciousness. Если кто-то приходит в сознание Кришны, то мы должны просто научить его тому, какая же философия является верной. It takes some time for people to understand everything and to learn what is the proper teaching. И это требуется, на это требуется некоторое время, чтобы дать человеку правильные наставления. You will always get people sometimes agitating situations. There will be agitations, there will be these troublesome situations from time to time. You have to tolerate them, you have to go on with your Krishna consciousness. И иногда вы будете вам будут попадаться такие люди, которые будут создавать такие ситуации, но вы просто должны продолжать свой путь в преданном служении. Gradually Krishna will correct the situation. И постепенно Кришна исправит ситуацию. But you yourself should know what is the correct philosophy and what is the correct standard. Но вы сами должны знать, какова правильная философия и правильный стандарт. So you should keep your standards. Don't compromise on your standards. И вы должны поддерживать свой собственный стандарт и не идти на компромисс. And any other question? Есть еще вопросы? Можно спросить? Да, правда. То есть, ваше святейшество, вы приводили слова Прабхупады о том, что общество преданное не делает к нему сумасшедшим. А что делают вот эти вот мнения или сумасшедшим, которые, ну, по какой-то случайности попали в общество, ну и не хотят уходить? Что им делать или что с ними делать? Что с ними делать, я не в той ситуации, а что им делать? Что им делать? Гуру Махарадж, you told that Шрила Прабхупада said that Krishna consciousness society is not for lazy people and not for crazy people. And if there are these lazy and crazy people in our society, what should they do in such situation? What should they do? Yeah. Well, this is a management problem. The management have to make some decisions about this.
Это проблема менеджмента, и менеджеры должны решать эту проблему. I don't want to comment on what particular action they should do, but Prabhupada did say like that. Я не хочу комментировать, что конкретно они должны делать, но Прабхупада так говорит. If people are simply lazy and crazy, then they don't need to stay in the temple, they don't need to stay in the ashram. Если люди ленивые или сумасшедшие, они не должны оставаться в храме или в ашраме. But they could still come and visit the temple. Но они могут приходить в храм. Provided they don't give too much trouble. Но при этом нужно сделать так, чтобы они не создавали слишком много беспокойств, проблем. You know, if somebody is crazy and they come to the temple, then they may create some disturbance. Если какой-то сумасшедший придет в храм, то он может создать какого-либо, некоторого рода волнение и беспокойство для других. So, if they, so long as they're not going to disturb the activities in the temple, they can come and visit to the temple. Если человек не приносит больших беспокойств в храме никому, то он может приходить. But generally, there's no purpose to having such people stay in the temple. Но обычно нет никаких целей, причин для того, чтобы эти люди оставались в храме, жили там. In Srila Prabhupada's time, people were staying in the temple. So when Srila Prabhupada said that, he was talking about people staying in the temple. Во времена Шрилы Прабхупады многие люди оставались жить в храме, и таким образом, когда Шрила Прабхупада говорил об этом, он имел именно проживание в храме. Okay. Yeah. Next question. Yeah. Матаджи, вы зададите свой вопрос или прочитаете? Я могу сама прочитать Харе Кришна. Да. Харе Кришна, Гуру Махарадж и дорогие преданные, примите мои смиренные поклоны. В одной из лекций я услышала, что у преданного должна постепенно сложиться концепция чистого преданного служения. Не могли бы вы объяснить, каковы будут приблизительно этапы формирования этой концепции и каковы ее составляющие? Спасибо. Hare Krishna, Guru Maharaj, and dear devotees, please accept my humble obeisances. In one lecture, I heard that a devotee should gradually develop the concept of pure devotional service. Could you explain, please, what the approximate stages of forming this concept, this concept will be, and what are its components? Thank you. Well, that is described in the verse which goes through the different stages of devotional service. Begins with shraddha, that one has a little faith, and ado shraddha tata sadhu sangha, from a little faith we come into the association of devotees. And then in the association of devotees we learn how to do bhajana kriya, the different devotional activities. And we do the different devotional activities, and at some point we become also initiated. Initiation is also part of the stage of bhajana kriya. And after bhajana kriya, when the initiation takes place, then you go into the next stage, which is called anartha nivritti, where you want to remove the material contamination from the heart. И это все описывается в четырех ступенях преданного служения, которое начинается со шрадхи, да, когда человек имеет немного веры, и затем он идет к садху-санге, общению с преданными, из которого рождается
следующая ступенька баджана крия – деятельность в преданном служении, в результате которого человек должен принять инициацию, и инициация является частью баджана крии. И следующая ступенька – это анартха неврити, когда преданный очищает свое сердце от нежелательных, вещей. So the anartha nivritti is the most demanding of all the stages. It takes a long time to get rid of all the things from the heart. И анартха нивритти – это самая длинная ступенька. Она больше всего занимает времени, поскольку очень сложно убрать все негативные вещи из нашего сердца. We've been in the material world a long time, so we have a lot of contamination in the heart. И мы находились в материальном мире достаточно долгое время, и поэтому в нашем сердце очень много, очень много грязи. But gradually we get rid of the anarthas, and then we come to the stage of nishta, becoming very steady or fixed in our devotional service. И после уровня, после ступени анартха неврити, мы поднимаемся на уровень ништха, когда мы утверждаемся в своей вере и преданном служении. So at that stage of nishta, there is some level of pure devotion. И это, на этой стадии ништхи есть своего рода уровень чистой преданности. But Srila Prabhupada considered that anyone who is following the four regulative principles strictly and chanting 16 rounds at least every day, then they're also pure devotees. Но Шрила Прабхупада говорил, что тот, кто соблюдает строго четыре регулирующих принципа и по меньшей мере читает 16 кругов каждый день, он уже находится на ступени ништхи. There are different stages of pure devotion. Существуют различные уровни чистой преданности. Not all pure devotees are on the same level. Не все чистые преданные находятся на одном и том же уровне. Some are pure devotees performing devotional service in practice according to the rules and regulations. Некоторые преданные находятся в ступени преданности, которая обозначает, что они следуют правилам и предписаниям. Some are pure devotees doing devotional service out of spontaneous love for Krishna. Кто-то из чистых преданных занимается преданным служением в спонтанной любви к Господу. And some are pure devotees out of an ecstasy of love of Krishna. И некоторые чистые преданные находятся в экстазе любви к Кришне. And some are pure devotees on the level of love of God. И некоторые чистые преданные находятся на уровне любви к Богу. So you come to the stage of nishta. You're very steady. Nothing will deviate you from the practice of devotional service. Если вы встаете на ступень ништхи, то вы становитесь очень тверды в своих своей практике, и ничто вас не может отклонить от этого пути. And then you go to the next stage, ruchi, where you have taste. И затем вы переходите на следующую ступень ручи, где у вас появляется вкус. Some people have taste for, you know, the kirtan. They may you have a very nice kirtan. You enjoy. Oh, the kirtan was very nice. You get taste from it. И у некоторых людей появляется вкус, допустим, когда они слышат какой-то замечательный киртан. Они наслаждаются, и у них к этому появляется вкус. And some people, even the kirtan is not very good, not very well performed, but just because they're chanting the holy name, they feel great taste, they feel very happy. Oh, we had kirtan, so nice.
Но некоторые люди, допустим, они привлекаются не самим киртаном, а именно воспеванием, что они воспевают святое имя, и поэтому они думают, поэтому они видят, что киртан очень замечательный. And some people have taste for the deity worship, to come and see the deities. They see the temple and they see, they may go in, it's a very big temple, very opulent, beautiful deities, and they feel so much pleasure, so much taste. И некоторые люди имеют вкус к поклонению божествам, они приходят в большой храм, где большие, богато наряженные божества стоят, и они испытывают вкус к служению этим божествам, к созерцанию их. And some other people, they come to the, it's a very small temple, there's only very small deity, but they're very happy, they're very satisfied. Oh, the deity, the Lord is there. Но некоторые храмы очень маленькие, божества тоже там очень маленькие, но тем не менее есть люди, которые очень счастливы от того, что они понимают, о, божества здесь, и здесь Господь. And so after Ruchi, then comes Asakti. Asakti means stage of detachment from everything material. И после Ruchi приходит уровень Asakti. Asakti — это значит отречение от всего материального. And then comes Bhava, devotional service in ecstasy. And finally Prema, devotional service in love of God. И затем приходит Bhava, преданное служение в экстазе и Bhava and Prema. Prema, чистое преданное служение в любви к Богу. Okay. Is she satisfied? Вы удовлетворены таким ответом? Да, спасибо большое. А вот еще мог бы чуть-чуть Махарадж пояснить. То есть эта концепция чистого преданного служения, она будет все-таки индивидуальной для каждого? И тогда вот в какой степени индивидуальной? Спасибо. Is this concept of devotional service is individual for every person? And if it is so, then in in what extent? Is it individual? Yeah. Well, yes. It's individual between the devotee and Krishna. It's a relationship between the devotee and Krishna. Да, это очень индивидуально. Это индивидуальные отношения между преданным и Кришной. But at the same time, if you offend Krishna's devotees, then that's very bad. Но в то же самое время, если вы наносите оскорбление преданным Кришне, это будет очень плохо. You have to be very careful how you Будьте relate, очень осторожны. How you relate to Krishna's devotees. Как вы общаетесь с преданными Кришне? You have to have friendly dealings with the devotees. Вы должны дружелюбно очень вести себя с ними. If you are envious of devotees, it's not good. Если вы завидуете преданным, то это не очень хорошо. If you just want to avoid devotees, it's not good. Если вы пытаетесь избегать преданных, то это тоже не очень хорошо. We should want to see Krishna in the heart of all living entities. Мы хотим видеть Кришну в сердцах всех живых существ. Love of God means we love all living entities. We love all of these parts and partials. И любовь к Богу означает, что мы любим всех всех живых существ, всех его маленьких частичек. So while devotional service is personal, it's also social. There's also a lot of interaction required.
И преданное служение, несмотря, оно личностное, но в то же время оно социальное, потому что оно имеет дело со взаимоотношением с другими людьми. Devotee is compassionate and kind to others. Преданный очень сострадателен и очень добр по отношению к другим людям. Okay. Next question? Yeah. Следующий вопрос из чата. Матаджи, вы зададите или прочитаете? Да, я задам. Да. Конечно. Это Кришна, вы преданный Гуру Махарадж. Примите, пожалуйста, мои поклоны. Это Матаджи Лена. У меня такой вопрос. Если есть очень сильная привязанность к материальным вещам, машине, квартире, комфорту, и когда случаются какие-то несчастья в этих моментах, то сильно расстраиваешься. И вот такой вопрос. Эта привязанность пройдет в течение жизни, или Кришна будет забирать, чтобы отвязалась, или если используешь эти материальные вещи в служении, то сильная привязанность пройдет. Хари Кришна. Hare Krishna, Guru Maharaj, devotees, please accept my blessings. Yes. If you have a very strong attachment to material things, such as a car, an apartment, attached to the comfort, and when there are some misfortune or miseries in these things, you get very upset. This attachment will pass in the course of life, or will Krishna take it away to get rid of it, or if you use all the things in service, then the strong attachment will pass? Strong attachment will pass. Krishna may take it away. He may take it away. He may allow you to keep it for your service. We don't know what is Krishna's plan. We just surrender to Krishna's plan. Мы не знаем плана Кришны. Он может оставить это вам, чтобы вы задействовали все это в преданном служении. Может попросту забрать. Мы не знаем, как Кришна устроит. Мы просто предаемся его плану. But we should be determined to maintain devotional service in every situation. Но мы должны быть очень решительными, чтобы продолжать преданное служение в любой ситуации. And we should try to purify our consciousness and think that these things have been given to me by Krishna, and if he wants, he can take them away. И мы должны стараться очищать свое сознание и должны думать о том, что все эти вещи были даны мне Кришне, если он захочет, то он может все это забрать. A devotee thinks like that, that Krishna gave me and Krishna can take. God is like someone with 10 arms, we have only 2. If he wants to give us, he can give us a lot, and if he wants to take, he can take a lot. И мы должны думать, что все это Кришна может, Кришна все это дал нам, и он также может забрать. И когда мы думаем о Боге, мы думаем о нем как о том, кто имеет 10 рук, а у нас рук всего 2. И если он хочет что-то дать, то он дает это всеми 10 руками, дает много. Но если он хочет забрать, то он также забирает всеми 10 руками. So our duty is just to surrender to him and to accept whatever is his plan. И наша обязанность просто предаться ему и принимать все, что является его планом. Все, что является, и принимать все, как его план. We don't know what is Krishna's plan. Но мы не знаем, каков его план. So we should cultivate attachment to Krishna. And not just simply the attachment to all the facilities which Krishna has given us. То есть мы должны развить привязанность к Кришне, а не ко всем тем вещам, которые Кришна нам дал.
And certainly if we're practicing Krishna consciousness carefully, then gradually the attachment to these material things will be less and less. Если практиковать сознание Кришны очень должным образом, то тогда постепенно эта привязанность к материальным вещам, она станет все меньше и меньше. Mm-hmm. Is it clear? Это понятно? Yes, yes, thank you very much. Хотела уточнить, правильно я поняла, что привязанность к Кришне увеличивается с слушанием и воспеванием этих имен? Am I understand correctly that the attachment to Krishna we can increase by hearing, just chanting and so on? Yes, definitely. By engaging in bhakti yoga. Да, конечно, с помощью вовлечения в бхакти-йогу. Mm. Using all your facilities, your car and everything, you use it for Krishna's service. Используйте все, что вы имеете, вашу машину или еще что-то для служения Кришне. Mm-hmm. Any other questions? Yes, question from chat. Yeah. Харе Кришна, в продолжении вопроса в Раджарани Деви Даси. Бывает, что в лекции говорится и о Кришне, и приводится цитата из шастр, и тем не менее, по духу такая лекция материалистична. Каковы в этом случае конкретные признаки материализма? Я так понимаю, что разговор будет вращаться вокруг проблем ложного эго, материального мира, и будут предлагаться какие-то материальные решения этих проблем, верно ли это? В чем еще будет заключаться материализм и как при этом не увлечься мнимой простотой таких решений? Hare Krishna, in just sometimes lectures talks about Krishna and there are some quotes from the Shastras, but it is materialistic by its spirit. What does the concrete sides of materialism in this case? I understand that the conversation will revolve around the problems of false ego, the material world, and some material solutions to these problems will be offered. Is this true? What else will materialism consist of, and how can a devotee not get carried away by the apparent simplicity of such decisions? Well, generally we think of materialism as being based on the bodily conception of life. So everything in relation to the body, gross and subtle, is materialistic. Мы знаем, что материалистическая концепция, она основывается на концепции тела, и все, что связано с телом, с грубыми какими-то вещами, все это является материалистичным. Certainly the false ego is something which we want to try to rectify. We want to establish the pure ego. Pure ego is to understand myself as a spirit soul, a servant of Krishna, a tiny, insignificant servant of Krishna. И, конечно же, мы хотим избавиться от ложного эго, заменив его истинным эго. Это значит, что я очень маленький, незначительный слуга Кришны. We need to hear about the supremacy of Lord Krishna. And we need to hear about Krishna from the proper source, from the scriptures, from Bhagavad Gita, Srimad Bhagavatam. И мы должны слушать о том, что Кришна является верховной личностью. Мы должны это слушать из правильного источника, из Бхагавад Гиты, из Шримад Бхагаватам. And by hearing from these scriptures, then the materialistic conception of life will be rectified. И слушая таким образом из этих источников, тогда материалистичная концепция жизни будет устранена.
Everything is in the books. You just read the Bhagavad Gita and you get out of that. You cannot remain materialistic if you follow the Bhagavad Gita. Все есть в книгах. Если вы читаете Бхагавад-гиту, то вы не будете оставаться материалистичным человеком. You don't need to do any other separate philosophical study, just simply have to go through the Bhagavad Gita and understand carefully what is being presented, and it will take away all material conceptions of life. И вам не нужно изучать какие-то другие отдельные философии, вам нужно просто внимательно читать Бхагавад-гиту, и тогда вы будете оставаться в стороне от этих материалистичных концепций жизни. Arjuna was in the materialistic conception of life. He was confused about his duty because of bodily affection. И Арджуна был придерживался материальной концепции, потому что он отказывался выполнять свои обязанности из-за привязанности своего тела. So he asked Krishna to be his teacher, and Krishna immediately chastised Arjuna and said, "Yes. You're a fool. You're stupid." И Арджуна принял Кришну своим учителем, и Кришна критиковал Арджуну: "Ты глупец." So as soon as you know you're stupid, you're a fool, then your false ego is immediately crushed. И если вам говорят, что вы глупец, то ваше ложное эго немедленно рушится. Similarly, Lord Chaitanya told us, his spiritual master told him he could not understand Vedanta, he should just chant Hare Krishna. И Господь Чайтанья говорил своему духовному учителю, что он не понимает Веданту, что он, учитель Господа Чайтаньи говорил ему, что он настолько глуп, что он не понимает Веданты, поэтому просто должен повторять Святое Имя. So his spiritual master told him, "You're foolish. You're not going to understand Vedanta, so don't waste your time." То есть его духовный учитель сказал, что ты глуп, ты не должен изучать Веданту, поэтому тебе не стоит терять на это время. So immediately false ego is crushed. И в это мгновение тут же ложное эго рушится. So the beginning of knowledge is to give up pride and to become humble. И начало знания — это то, когда мы избавляемся от гордости и становимся смиренными. And to get rid of this material, you need the association of a pure devotee. И чтобы избавиться от этой материалистичной концепции, вам необходимо общение чистого преданного. And you have to be willing to take their criticism, to accept their criticism. И у вас должно быть желание принять их критику. When somebody calls you a fool, stupid, that you take it, you accept it, and you think they're right. Если кто-то называет вас глупцом, то вы должны принимать и думать: да, он прав. And so this way you can get out of the material concept of life. И таким образом вы сможете избавиться от материалистичной концепции жизни. You have to surrender to a spiritual master. Вы должны предаться духовному учителю. Of course. Not everybody wants to surrender. Конечно, не каждый хочет предаваться. Some people are very attached. Люди очень привязаны. They're attached to the false ego. They don't want to give up their false ego. Они очень привязаны к ложному эго, не хотят с ним расставаться. Okay, any other question? Yes, there is a question from chat. Oh. Матаджи, сами задавите или прочитайте? Да. Кришна Гуру Махарадж, еще раз. Раджарани Прабху Даси.
Гуру Махарадж, как можем мы на себе отследить, что на нас начали обрушиваться последствия нашей критики, неблагоприятной на других? Спасибо. Гуру Махарадж, how we can notice that the results of our unfavorable criticism of other people have begun to influence on us? Thank you. Can you tell me again? It's not. How we can notice that the results of our unfavorable criticism of others began to influence on us? In other words, we make some criticism of others which was not correct. Это значит, что, допустим, мы кого-то критиковали, и это не было правильной критикой. Вы это имели в виду? Ну да, то есть если мы вдруг что-то говорим, и да, уже не то настроение пошло, как мы увидим, что не то настроение у нас в проповеди Hare Krishna? Yes, when we say something and we have not a proper mood, how we can see this, that our mood is not proper. Our mood is not proper. Well, yeah, our mood is not proper in our preaching, when we preach. Well, you get, if your mood is not proper, you won't get good results, right? So you judge everything by the result. What kind of result are you getting from your preaching? Если ваше настроение неверное, то, соответственно, станут неверными ваши результаты. То есть вы судите свою проповедь по ее результатам. Are you able to attract people to Krishna consciousness, or are they running away? Способны ли вы привлечь людей в сознание Кришны, либо они убегают? If our preaching, if our criticism, things, if it's done in a very negative way, then people may take it in the wrong. They will just simply stay away. They don't want to associate. Если мы будем критиковать каким-то очень нелицеприятным, негативным образом, то люди просто разбегутся и не будут держаться от нас подальше. So generally in our preaching, we want to encourage people in Krishna consciousness. И обычно в нашей проповеди мы хотим воодушевить людей в сознании Кришны. We encourage them, come, chant and dance, be happy. Мы воодушевляем их, приходите, танцуйте, будьте счастливы. Be happy, knowing that we're conditioned souls, we're in the material world, we're full of false ego, but still we can be happy. Да, мы обусловленные души, мы находимся в материальном мире, у нас есть сложное эго, но мы все еще можем быть счастливы. We're servants of our senses, and we're full of false, full of illusion, thinking we're the body. Мы слуги наших чувств, мы все еще думаем о теле, полны иллюзий. But we can be happy. Но мы можем быть счастливы. By chanting Hare Krishna, joining in the association of devotees. Повторяя Hare Krishna и общаясь с преданными. So we want to try to see the good things about Krishna consciousness. Don't look on all the bad things. Мы пытаемся увидеть в сознании Кришны, смотреть на хорошие вещи в сознании Кришны, а не на плохие. Be like a swan. If there's a mixture of milk and water, the swan can take the milk and leave the water. Будьте как лебеди. Лебедь, когда если ему дать смесь молока и воды, то он выпивает из этой смеси молоко и оставляет воду. So try to get
you know, try to get a positive reaction from people, that people will appreciate what we say. Просто пытайтесь получить позитивную реакцию от людей, чтобы люди думали о нас лучшим образом. Можно в дополнение спросить? Да, да. Да, спасибо, я поняла. А если вот есть более узкая катха, которой мы сами учимся делать различия с преданными, согласно комментариям Шрилы Прабхупады, мы же должны образовываться, что есть, как сказать, более лучшее, что есть более не лучшее. И как вот тут, не, как не скажем, не закритиковаться, а как вот тут вот не уйти совсем в негатив. Вот это мы сами определим по себе, не знаю, понятно ли будет? Когда узкая катха, немного людей, там мы правду не выложим, да, но когда мало преданных, там мы более, как пожестче, что ли, говорим, в узкой компании, спасибо. Yeah, when there are not so many devotees around us, for example, if there are very very small company of devotees, can we there talk about such things? Should be, maybe it will not be a criticism, but it will give us an understanding of real situation. Can we do this? Well, you want to be very cautious about how you talk to devotees in a small congregation. You don't want to disturb people. If it's going to agitate people's minds, then maybe better not to. И вы должны быть очень осторожны в том, что вы говорите преданным, потому что даже в маленькой компании вы можете побеспокоить умы людей. But try to show the right example yourself. Пытайтесь просто показать своим примером правильное поведение. The example, is your own personal example, will be much more effective than simply talking about the faults of others. Ваш собственный пример — это будет более эффективный способ, нежели вы будете обсуждать недостатки других людей. The job of finding the fault of criticizing others, that is the duty of the spiritual master. И выявление каких-то недостатков людей или критика — это работа духовного учителя. He is the authorized teacher and the one to instruct everyone. Он авторитетный духовный учитель, который призван для того, чтобы давать наставления. But you're just a congregation, you're just another member of the congregation. You don't have that position, you don't have that authority to instruct others. Но вы такой же член общины, как и другие, у вас нет таких обязанностей давать наставления другим или критиковать их. But if you can show the right example, it will be very good. Но если вы сможете показать правильный пример, то это будет очень хорошо. Mm-hmm. Thank you very much. Another question from chat. Hare Krishna, Ваше святейшество, предаться значит поверить. Hare Krishna, Your Holiness, does it mean surrender? Surrender, it means to believe? Is it? To surrender, does it mean to surrender? Does it mean to believe? Does it mean to believe? Yeah. Believe what? Прабу, Александр, поверить во что? То есть вы задали вопрос, предаться, значит поверить? Поверить кому? Ну, допустим, предаться духовному учителю, значит поверить ему?
For example, if you surrender to spiritual master, it means you believe your spiritual master. You believe your spiritual master. Well, certainly, of course. You have to, you take the words of the spiritual master as your life and soul. Да, конечно, когда вы... When you... Would you repeat once again, please? One should take the words coming from the mouth of the spiritual master, one should take them as very seriously as his own life and soul. И когда с уст духовного учителя слетают какие-либо слова, вы должны принимать их очень серьезно, как свою собственную жизнь и душу. We should take them as instructions for our own, within our own life. Мы должны их принимать как наставление всей нашей жизни. One has to have faith, the spiritual master, as a representative of Krishna. So, equal faith as Krishna and spiritual master. И у нас должна быть вера, что духовный учитель равен Кришне, что равная вера должна быть и в Кришну, и в духовного учителя. Yasya Devi Parabhaktir Yata Devi Tata Guru. You have to have see the spiritual master as the representative of Krishna. Not different from Krishna, but at the same time he is different. But he's giving the instructions, and we should think these instructions are coming from Krishna through the spiritual master. Мы должны видеть духовного учителя как того, кто не отличен от Кришны. Конечно, они отличны друг от друга, но тем не менее мы должны понимать, что те наставления, которые исходят от духовного учителя, это наставления, которые дает нам сам Господь Кришна. Any other question? Есть ли еще вопрос? Можно спросить? Да, Прабху. Ваше святейшество, а были ли у вас сомнения, но не в духовном учителе, а в том, что вы сможете их выполнить? И как вы решали эти сомнения? На начальном этапе. Выполнить что? Ну, наставление. Или как бы, ну вот. Your Holiness, will you did you have any doubts about whether you can whether you can just complete the instructions of your spiritual masters, of your spiritual master. Well, the point is that the instruction of the spiritual master may not be completed immediately, but in the course of the lifetime, I had no doubt that within the course of the life I could complete the instruction. Наставления духовного учителя, они могут быть не выполнены вот сейчас, в эту же сию же секунду, но я был уверен, что в течение всей жизни я, несомненно, смогу выполнить их. Just like Srila Prabhupada got instruction from his spiritual master, but, you know, it wasn't till later in life that he was actually able to fully take up the instructions. Это, например, вот как Шрила Прабхупада получил наставление от своего духовного учителя, но он смог их реально выполнить только когда прошло очень много времени. Уже в возрасте он их выполнил. And sometimes we may have to change some ways you know, the instruction. Just like Srila Prabhupada was thinking that he would do his business and make money
and he would give money to his spiritual master. И иногда наши решения могут меняться, допустим, когда Шрила Прабхупада думал, что, допустим, он разовьет свой бизнес и получит от этого деньги, он отдаст все эти деньги своему духовному учителю. But then gradually he saw Krishna take away all of his business, and he saw his spiritual master wanted him to concentrate more on preaching rather than just business and making money. И, но когда Кришна забрал весь этот его бизнес, он понял, что духовный учитель, что хочет, чтобы он больше сконцентрировался на проповеди, нежели чем на бизнесе и на деньгах. So everything depends on Krishna's plan. But our duty is simply to surrender and do our best for the service of Guru and Krishna. И мы должны понимать, что все зависит от плана Кришны, мы просто должны стараться как можно больше вкладываться по отношению к Гуру и Кришне, делать все, что мы можем на 100%. The spiritual master wants us to be Krishna conscious. That's the main thing. И духовный учитель хочет, чтобы мы были сознающими Кришну. Это главная вещь. And his instructions are all given to us. The instructions which he gave up to us are to help us to fulfill that, to develop our Krishna consciousness. И в тех наставлениях, которые он нам дает, заложена вся суть, которая поможет нам стать сознающим Кришну. So there are many instructions. Prabhupada gave many instructions to his disciples. He may not have given them personally to individuals, but to the congregation of devotees, to everyone. He gave many instructions. И Шрила Прабхупада, о spiritual master. Прабхупада давал наставления многим своим ученикам не личностно, а когда перед ним было целое собрание преданных, вот, и то есть не было каких-то личностных наставлений, они были для всех. So one will be inspired in particular ways to fulfill the mission of the spiritual master. Таким образом, человек должен быть воодушевлен, чтобы выполнять миссию, которую принял духовный учитель, его духовный учитель. The Prabhupada had so many disciples, he couldn't give everyone personal instructions. Прабхупады было так много учеников, что он не мог дать всем из них личные какие-то наставления. But he told us study his books, and from the books there are many instructions there. Он говорил нам изучать книги, и в книгах содержится много наставлений. So we are inspired in different ways to fulfill the mission of the spiritual master. И таким образом мы различными путями воодушевляемся участвовать в миссии духовного учителя. Different people will take up the order of the spiritual master in different ways. И разные люди примут приказы духовного учителя различными способами. Okay. То есть один и тот же приказ, одно и то же наставление они воспримут различным образом. All right. No more questions in the chat. Okay, very good. So we'll finish here today. We thank all the devotees very much. Thank Tatyana for her translation. Сегодня мы здесь остановимся. Всем преданным спасибо огромное за ваше присутствие. And thank all the wish everybody have a nice Govardhan Puja and Prabhupada disappearance. First of all. Всем желаю хорошо провести Говардхана Пуджу и день ухода Шрилы Прабхупады. And look forward to see you all next week. И очень надеюсь, что мы увидимся на следующей неделе.
Okay. Шрила Прабхупада ки джай. Джай. Бхактивинода Махарадж. Бхактивинода Махарадж. Джай.